Привет, ребята, с вами я, Пипибага. В этом видео я хочу записать, как всегда, ролик. В этом ролике хочу для этого ролика объясню полегче. То есть, если у меня за 2-3 дня наберется 5 подписчиков, я разыграю вот этих вот 5 юнитов, которых вы сейчас видите. Возможно, я отдам одному, как угодно может быть. То есть, чем больше активности у вас будет, тем больше шанс, что вы получите этих юнитов. То есть, сейчас, если у меня, допустим, будет 4 подписчика, то я разыграю только эпик, который за 100. Я про этого. Я про этого. Если у меня будет 4 или меньше. А если у меня также останется 2, но я его тоже разыграл. Поэтому сами смотрите, и мы приступим к ролику. В этом видео мы будем, как всегда, проходить Toilet Tower Defense. Поэтому сейчас я пойду в одну точку. Кстати, я забыл сказать, если у меня наберется 4 подписчика, также вы... там комментарии пишите. Кстати, вот в этом именно ролике, наверное, под роликами, где будут комментарии, можно будет делать, там уже пишите. Я помните, когда открывал несколько кейсиков, обещала подписчица. Но хотя у меня подписчиков нет, поэтому сейчас ники пишите. Я постараюсь разблокировать, чтобы можно было. Поэтому поехали. Сейчас я найду нормальную тему, когда найду тогда. Кстати, я уже не помню, я говорил ли вам, когда у меня будет 3-4 подписчика, возможно, я одного подписчика выберу и буду с ним играть. Поэтому смотрите, подписывайтесь, и с кем-то из вас я буду играть. Возможно, даже могу прорекламировать за юнитов. Не только подписаться, но, допустим, отправляйте ему юнитов, все остальное. Мы будем дальше спокойно теперь играть. Сейчас я буду забрать деньги, не ставят своих юнитов, пытаются отходить. Пока что они все постепенно. Кстати, вот такой у меня тоже. Сейчас что накопим. Странно, но мне кажется, что он лучше, чем это Синистер. Хотя ладно, не помните то, что я его на Синистер применял. Но я все равно бы его не применял, я бы задумался, скорее всего. Хотя он лучше, чем Синистер, я думаю. Там просто я у другого мне давал юнитов, я быстренько, во-первых, Синистер менял на других юнитов и его. То есть для меня у другого дал Синистер, он мне его дал и других. Там рарок обычно несколько. Я сам не знаю, что я говорю. Поэтому так. Сейчас, получается, мы что делаем? Ролики, почему-то 2 или 3 дня подряд не выходили ролики, я расскажу вам потом, почему они выходили. Если вы не понимаете. Хотя нет. Просто мы там мы были на отдыхе, короче, так вам скажу. Мы отдыхали, и я не мог записывать ролики. Тем более там интернета не было, даже комментарий не ловил. А Wi-Fi там вообще тоже 0, полный. Это было за городом. Давайте. Что? Давайте с пацанкой Wi-Fi.
Экстра. А вот мне записали. Я на секунду кажется, что я вырубил запись. Вот так. 4777. Дальше будем заниматься. Что просто так перестерживаем. Кстати, наверное, как синистр, потому что я один синистр, наверное, проходил вон 30, то с помощью, там мне нужны были леги, а вот с ним я один прошел вот спокойно 41 волну. Спокойно, не напрягаясь. Хотя он после 40 начал немного напрягаться, даже прошли 37-й. Так-то он реально хороший. Он лучше синистр, как я вам уже говорила. Но лучше этого даже. Плюс он дает бусты. Если вы согласны, то напишите в комментариях. Я тут комментарии бы убирал, зачем. Стоит только отвернуться уже это. Потом ролик будет длиться не так много. Ну, минут 20. Около максимум 30 минут сделаю. Вот такая, не знаю. Ну, посмотрим, сколько этот ролик получится. Ставьте по вопросу, когда точное время этого ролика. И как думаете, сколько... Нет, тогда так скажу, сколько пойдет, будет идти наша... Сколько волн мы пройдем так. И сколько времени будет идти это. Ну, вы поняли. Время прохождения волн сколько будет идти. Потому что вот завтра будет идти под ролик. Вот сейчас даже, может быть, там на секунду постарайтесь. Лучше синистра. Сорян, у меня что-то случилось. Хз, возможно, я сейчас играю без звука, если я играю с звуком, то возможно, я этот разделю на 2 части, поэтому сейчас его вырубить придется. И пока тогда. Думаю, сейчас вторая часть этого ролика.